Короче, всем привет. Это вторая часть, как я лечу на самолете. Как я лечу на самолете, я буду снимать это, как там, пропеллер от самолета, да. Как он крутится. Когда он закрутится, я уже буду тут. Сейчас выключить. Сейчас выключится. Я прям слышу, как там что-то щелкает. Ну, крутись. Перперил от самолета. О, закрутился. О. Нифига. Будем залетать. Камера у нас это быстро в реальности, но камера это медленно. Давай. Короче, я уже буду снимать, когда мы поедим. На камере он не крутится, а у меня почему, значит, крутится? У меня в реальности крутится ос. Офигеть! Знаете, в моей теперь как пуля. Давай, взлетай, давай. Ну поехали. Он нагрелся. Офигеть. Куда? Нет. Куда он залетает? Он разгоняется, чтобы взлететь. Мне показалось, что он сейчас на поле выехает. Ты опять снимаешь? О, мы полетели! А нет. Мы сюда садились, помнишь, пап?